Здравствуйте, друзья! С вами доктор Болотова. И мы продолжаем цикл рассказов о гомеопатических препаратах. Мы начали говорить о препаратах для терапии сухого кашля. И я расскажу вам о первом из них – бриония. Как вы узнаете брионию? Сухой кашель – это обязательно. Выраженная жажда. Сухость слизистых. Губы будут сухие, потрескавшиеся. Во рту будет сухо, все время хочется пить. Пьет большими глотками, жажда. Пытается как-то освежить свои слизистые. А слизистые все равно высыхают. Кашель сухой. И очень важно, что кашель болезненный. Пациент жалуется на колющие боли при кашле в грудной клетке. И даже движения вызывают эти колющие боли. Человек старается даже не двигаться, старается держать себя как-то, чтобы грудная клетка никак не двигалась во время кашля, потому что любое движение, и дыхание тоже движение, и кашель тоже движение, будут вызывать эту боль. Это ключи брионии. Запомните их, друзья. Итак, сухость слизистых, сухой кашель и колющие боли при кашле. Этого достаточно, чтобы назначить брионию и получить эффект. А если вы хотите знать больше, приходите учиться в школу гомеопатии Болотовой на начальный курс.